Ни о каком заранее принуждении на разворот воздушного судна возле государственной границы Республики Беларусь, как прошла информация в различных, так скажем, источниках, ее не было. Не было. Самолет, воздушное судно, гражданский уже следовал на посадку, заходил по схеме на аэропорт Минск-2, согласно принятого решения командиром экипажа данного воздушного судна. О чем Артем Игоревич вам сейчас это довел. В 13 часов 18 минут мы получили информацию от диспетчера Минск-2 о том, что благополучно Боинг 737 ирландская авиакомпания совершил посадку в аэропорту Минск-2.